В эфире обзор чрезвычайных происшествий, в студии Александр Хавренко. Прокуратура Якутска поддержала гособвинение по уголовному делу в отношении 32-летнего местного жителя. Он признан виновным в неуплате родителям алиментов без уважительной причины. Осужденный имеет 4 несовершеннолетних детей, в отношении одного из которых лишен родительских прав, в отношении еще одного ограничен в родительских правах. Мужчина не трудоустроен и находится на наблюдении у врача-нарколога в связи с пагубным употреблением алкоголя. В 2015 году в его отношении возбуждено исполнительное производство о взыскании алиментов на ребенка. В 2017 и 2018 годах он был осужден, судимости не погашены. Несмотря на это, умышленно без уважительной причины уклонялся от выплаты алиментов и не принял мер по трудоустройству. Суд признал мужчину виновным и назначил ему наказание в виде 7 месяцев лишения свободы в колонии поселения. Якутские полицейские выявили 2 факта продажи алкоголя несовершеннолетним. В ходе проведения рейда инспекторами по делам несовершеннолетних выявлено 2 факта продажи алкогольной продукции лицам, не достигшим 18-летнего возраста. В первом случае продавец магазина, расположенного по проспекту Ленина, реализовал бутылку пива несовершеннолетнему, не поинтересовавшись его возрастом и документами. В другом магазине, расположенном на Сергелясском шоссе, продавец также, не выяснив возраст покупателя, осуществила продажу алкоголя. В отношении продавцов составлены административные протоколы по статье «Нарушение правил продажи этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции». Прокуратура Жиганского района провела проверку соблюдения законодательства о закупках. Установлено, что подозреваемый, занимая должность в бюджетном учреждении района в целях хищения денежных средств, заключил с индивидуальным предпринимателем фиктивные договоры на поставку продуктов питания, а также фиктивные акты об их исполнении. Согласно материалам проверки, предпринимателю перечислены из бюджета денежные средства, которые им, в свою очередь, были переданы заказчику. В последующем полученными денежными средствами на общую сумму свыше 340 тысяч рублей заказчик распорядился по своему усмотрению. Прокуратура направила материалы проверки в следственный орган для решения вопроса об уголовном преследовании. По результатам их рассмотрения возбуждено уголовное дело по статье «Хищение чужого имущества», совершенное лицом с использованием своего служебного положения в крупном размере. Прокуратура Мегино-Кангаласского района приняла участие в рассмотрении судом уголовного дела в отношении 34-летней местной жительницы. Она обвиняется в ненадлежащем исполнении обязанностей по воспитанию несовершеннолетнего и в жестоком обращении с несовершеннолетним. Женщина, находясь в состоянии алкогольного опьянения у себя дома, систематически наносила своему 12-летнему сыну телесные повреждения. В ходе расследования уголовного дела установлено, что женщина страдает хроническим психическим расстройством. Это подтверждено заключением судебной психиатрической комиссии экспертов. Суд постановил применить к женщине принудительные меры медицинского характера в виде принудительного лечения в медицинской организации, оказывающей психиатрическую помощь. Ребенок помещен в специализированное социальное учреждение. А прокуратура Тампонского района поддержала гособвинение по уголовному делу в отношении гражданина А. Он признан виновным в умышленном причинении тяжкого вреда здоровью, опасного для жизни человека, повлекшего по неосторожности смерть потерпевшего, а также в применении насилия, не опасного для жизни и здоровья в отношении сотрудника полиции. Летом 2017 года подсудимый, находясь в поселке Хандага, в процессе ссоры нанес мужчине множественные удары, в результате которых потерпевший скончался в больнице. После задержания и находясь в состоянии алкогольного опьянения, преступник при выдворении его в камеру административно задержанных нанес телесные повреждения сотруднику полиции. Опасаясь наказания и не желая нести ответственность за совершенные им преступления, подсудимый покинул пределы Российской Федерации и укрывался у своих знакомых на территории иностранного государства. В результате совместной работы, проведенной компетентными органами 2 государств, гражданин А был задержан и впоследствии экстрадирован в Российскую Федерацию, где предстал перед судом. Суд назначил подсудимому наказание в виде 8 лет лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. В результате пожара, вспыхнувшего в лагере иммигрантов на греческом острове Лесбос, в понедельник погибла маленькая девочка. По неустановленной пока причине возгорание произошло в жилых контейнерах. Подробности рассказывает Сергей Берец. Греческие пожарные обнаружили тело девочки лет 6-7 в одном из жилых контейнеров, сгоревших в понедельник в лагере беженцев Мори на острове Лесбос. Причина возгорания, уничтожившего также несколько палаток, пока не установлена. Подобный инцидент, но без человеческих жертв, произошел здесь же в начале марта. Значительный ущерб был причинен служебным помещениям. Тогда власти заподозрили умышленный поджог. Лагерь рассчитан на 3000 человек. Сейчас его население составляет более 19 тысяч. Лесбос оказался на передовом рубеже миграционного кризиса 2015-16 годов. Новый всплеск пришелся на февраль, когда Турция объявила, что не сможет сдержать поток беженцев из сирийской провинции Идлиб, где обострился вооруженный конфликт.
Обстановка в лагере и вокруг него – постоянный источник напряженности на острове. Обитатели требуют улучшения условий жизни и предоставления им убежища. Местные жители добиваются закрытия моря. Правительство Греции обещает переселить большинство мигрантов с Лесбоса на материк. На этом наш выпуск подошел к концу. О чрезвычайных происшествиях в мире, стране и республике мы расскажем в следующих выпусках новостей.